Игра была равная, я считаю. Даже может быть с небольшим преимуществом во втором тайме у нас. В первом, как у них были особо голевых моментов ни у них ни у нас не было были предпосылки хорошие фланговые атаки как у Шахтера так и у нас в принципе мы знали что стандарты у них опасны есть у них ребята которые хорошо подают где-то немножко там недоработали хотя мы и готовили и знали об этом ну естественно понятно что играет Шахтер Динамо то есть всегда какие-то эмоции страсти на футбольном поле но эти эмоции, страсти, я думаю, что мы сделали прежде всего их сами себе. Э -э, проблема этой команды, именно этого возраста, это характер. Э -э, немножко, ну нельзя на такие игры выходить с таким соперником. Все-таки это как дерби, выходить и не дорабатывать. Все-таки вас устраивала ничья вот перед этим матчем? Может быть самоуспокоение такое было? Нет, нас устраивает только победа. Защитники должны при атаке тоже подключаться, да? Расскажи об этом. Ну да, там по ситуации, если игрок получается 2 в 1, если, то надо подключаться. Если там уже 2 в 2, то нельзя подключаться защитнику, потому что если будет обрезка, то будет уже контратака на наши ворота, и там остается 3-4 наших игрока, чтобы обороняться. У вас такая функция, как бы все атакуют, все в обороне, да? Да. У нас, как говорится, Атлетика Мадрид. Все в обороне, все в атаке. Итоговый результат. Первое место все-таки в группе. В полуфинале игра с Днепром. Вот как оценишь? Ну, две ничьи это просто ну, не очень хорошо для нас, для нашего клуба. А. С Днепром мы уже давно играли. И думаю, будет интересная игра. Очень интересная. Тоже такая команда боевита. На будет и цепляться и еще что-то делать, чтобы добиться положительного результата. но мы я точно говорю то, что выйдем с характером с первых минут и добьемся положительного результата в этой игре.